Над полями Вифлеема небо засияло, весть благая, дорогая, с неба прозвучала. Ныне вам Христос родился, для людей Спаситель, в человека воплотился. Посмотреть идите, во хлеву лежит он в яслях, в пеленах повитый. Приходите, посмотрите, Богом дан Спаситель. Радость сердце наполняет, и душа ликует, до сих пор она спасает. Богу аллилуйя, слава Богу и хваленье. Небеса несется, в его славный день рождения радость напоется. Пусть пещеру я той не нашел, пусть не слышал я хора небесного, но к Спасителю рвется мой дух, окрыленный рождественской песней. В эти дни я не буду грустить, что не слышал небесного пения. С каждым годом дороже мне стих в человеках благоволение. Созерцая небесный тот свод, где в союзе величием торжественность. Все, мне кажется, тысячи звезд светят людям по-рождественски. И лучами касаясь земли, равнодушных зовут покаяние. Пробудись, человек, и внемли, и в Божьем Сыне твое оправдание. И приняв этот призыв, пошел я навстречу потемкам и зарем. В мое сердце Спаситель вошел, снял грех, как лохмотья старые. Она не погасла, звезда Рождества, она и поныне горит. И Божье царство сквозь этот мир зла ведет тех, кто к Богу открыт. Она освещает тропу под ногой, она очищает сердца. Она укрепляет, дарует покой и веру в поддержку Отца. Лицо подними и на небо взгляни, услышь благую весть слова. Над всеми людьми через ночи и дни там светит звезда Рождества. Аминь. Мы ангельское пение продолжим на земле. Иисуса день рождения прославим во хвале. Прославим Бога вышних. В Господний мир войдем. Благую волю ищем, спасение найдем. Как пастух когда-то поклонимся тому, кто кровью своей святой прогонит смерть и тьму. Как мудрец когда-то принесем дары волхвов, то, что дороже злата, жизнь, веру и любовь. Ночь это отворила, вход в вечности врата, и это все свершило рождение Христа.